Обратите внимание на этот жест. Опираясь локтями на какую-либо поверхность, чиновник сводит вместе ладони и зажимает нос большими пальцами. С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов? Безответственный человек. Достаточно редкое телодвижение, характерное для индивидов, привинченных к их креслам. Карьера таких людей напоминает судьбу автоматических предохранителей, которые меняют после того, как они перегорят. Руки, сложенные в позе иезуита, плюс зажатый нос, скорее всего означают потребность отличиться на фоне окружающих, чуть сильнее нажав в речи на педаль экстремизма. Подпишитесь на канал, чтобы иметь доступ ко всем жестам, которые помогут вам понять человека, а не его слова. Всех благ, дорогой зритель. Узнаем о человеке. Все.